Пане Єгоре, в розпал виборів ви вы були в Какие Які враж... ваші враження від побаченого? Не вибори у найбільшому прифронтовому місті Донеччини. Це, як зараз прийнято говорити, договорня чи випадок? Вы знаете, я внимательно слушал коллег, внимательно слушал Ольгу, и мне кажется, что не до конца все-таки понимают, пшш, с какой проблемой мы столкнулись. А на самом деле бан... проблема – это банальная политическая коррупция. В чем она заключалась? Я кратко расскажу хронологию событий, чтобы все понимали, почему выборы в Мариуполе сорвались. 6 сентября сформировалась территориальная избирательная комиссия. Из 18 членов территориальной избирательной комиссии 13 были демократического состава. Это впервые был такой состав демократических партий. большинства. все время демократы не имели в территориальных комиссиях своего большинства. И из-за этого получали явку в 103% в Мариуполь. Значит, 16 октября центральная избирательная комиссия понимая, что э, какой состав территориальной комиссии, распускает по надуманным основаниям территориальную комиссию, где, кстати, голова был от э, блока Петра Порошенко, и формирует новую территориальную комиссию с другим председателем уже от сателлита партии регионов, если я не ошибаюсь, партия называлась Новодержава. Кстати, председатель сотрудников... Э, сотрудник... Э, сотрудник... Э, сотрудник... Да, было же Лепкувание. Сотрудник... Так получилось, что демократы все равно сохранили большинство в этой комиссии. Из 18 членов 11 были представителями демократического большинства. Центральная избирательная комиссия по просьбе и по указанию по факту, по инициативе Ахиндовского. Выводит 7 членов территориальной комиссии и формируется кворум из людей, из членов комиссии, которые по факту контролируют оппозиционный блок. И именно на этом заседании, где кворум был у оппозиционного блока, принимается решение печатать бюллетени в известной типографии, которая по факту принадлежит СКМ, по факту она принадлежит до Ахметову. И после этого, когда демократы, демократические силы, правый сектор, общественные организации, которые действительно за это время, непростое время для Мариуполя, сформировались как гражданское общество, увидев то, что происходит на типографии, вот я принес с собой фотографии, я покажу. Разорванные пачки бюллетеней, бюллетени печатаются на полу. Кстати, на этой же типографии по очень удивительному совпадению писат, печатались и буклеты оппозиционного блока. Поэтому корень зла, да, рыба гниет головы, корень зла здесь в Центральной избирательной комиссии, которая допустила тот бардак, который произошел в Мариуполь. Егор, скажите, пожалуйста, Центральная выборчая комиссия, СИИДИ, это, на вашу думку, ее самодеяльность и пана Охендовского, как и ее или это снова-таки засталегит какая-то планованная история? мне кажется, я в этом в принципе убежден, что это определенный сговор орденоносца Ахиндовского. И это сговор э, Ахметова, который по факту контролирует Мариуполь за счет э, мэра, сепаратиста Хатлубея, и за счет своего жесткого экономического ресурса, который он имеет в Мариуполе. Пане Микола, у вас была реплика, насколько я понимаю. Я хочу нагадати пану Фірсову, що центральна виборча комісія існує в державі Україні, а не в відкритому космосі. І, шановна фракція, до якої входить пан Фірсов, є основою діючої коаліції. Якщо були претензії до пана Охіндовського, ви могли мали змогу. І президент мав змогу надати такі пропозиції щодо заміни складу центральної виборчої комісії. І у мене іще одне питання. Я хочу іще раз повернутися до того, що за проведення виборів відповідає саме влада.